за игровые автоматы. Так, вроде бы, вы эти дела все листали, вроде бы, вы их видели, эти материалы все. И вы знаете, как, какие материалы там лежат, что там написано, какие там заключения сделаны, какое какой день они сделаны. Я вам говорю, отталкиваюсь от тех слов, которые вы говорили на телевидении. И вы дали журналистам интервью. Да, И что, вы я, говорю, я не могу от ваших слов отталкиваться. Я говорил журналистам, что мы отпустили машину, через неделю получили документы, через неделю отпустили. Я говорю, касаемо, вы сейчас переходите с одного на второго. Я вам, вы сейчас мне конкретно стали за игральные автоматы. Я вам говорю, я не могу отталкиваться от ваших слов, которые вы говорили журналистам, о том, что не найдено фактов тех или иных моментов игральных автоматов. Не найдено. Не найдено? Нет. Ну все, пускай люди судят, пускай люди судят, насколько компетентна у нас полиция Все, больше ничего не могу сказать. Еще какие-то есть вопрос, а почему не пришел магазин? кстати, он звонил, то я просто не мог, я это сам разговариваю. Он должен, он должен подъехать, вообще. Он должен подъехать. Просто интересно. Какой центр? Поэтому... Дуже долго можно сидеть? Не, не, не. не. Я, если, если можно, секундочку, да, я оторвусь, я сейчас ему наберу и это сам. Ну, Вы понимаете, я, я на секунду не на співбесіду, ми просто э, перед начальником поліції, який прийшов на нове назначення сюда, у нас була договоренность с э, начальником ВО, если да, <п 'ятнє> не ошибаюсь, Руслан Владимирович, что именно обязанности, <п 'ятнє> а о співпраці, что мы громадська организация, мы допомагаем полиции выявленню корупции и каких-то значит углупово. Все.

Законные они, незаконно они действуют. Как можно пообещать сотрудничество? Вот. и кому, я не знаю. Теперь такое всплывает, что вообще какой-то ужас. Ужас. Что такое у нас в аптеке может происходить. Что нам могут доставать... Мы хозяева в своем городе. Мы. И приезжают люди, которые начинают здесь командовать, нам указывать, включать в списки, что и мэр там бандит, и кисела бандит, который сколько для города делают, и на и парки, и все делается и другие все бандиты. Короче, люди, которые имеют копейку, укладывают в развитие инфраструктуры города, те у нас все бандиты, коррупционеры получаются. Как это так, так? Кто вы такие? Ну, вы, это скажите, скажите пожалуйста, к, копейку влаживают не со своего кармана. Так какая, подождите, ну... Да большая что? разница, не со своего кармана ложится мы, это Мы знаем все. прекрасно. Я будет. тоже знаю прекрасно, но ну, давайте, вот мы, вы понимаете, вы, я не уточнял, у нас в городе коррупционер или не коррупционер. Я вам когда вы думал, вы не приносили на пульсах. Я, я, я секунду, я не усвояю. Потому что если о чем говорить, сейчас я ничего... Я два или три раза, сейчас, в Мадриде, ни разу не... Он наоборот говорил, что все там, все нормально, все законно, что я надзвичайно разная людина и такие. Совершенно. То, что звучало потом по другим каналам, чтобы там через базар доходило, это уже другой вопрос. Но базар мне когда Ну, проходные пульсары, которые когда первый раз приходила на интервью, сказал, принес вот такую говорит, видел там он меня называл фамилией, кто там был в этих списках. Мы не отношали по пульсарам, ну мне так сказали. Да, там был. я Уважаемый сидел депутат кислера если не ошибаюсь, да, или как фамилия точно, да. Я знаю, там да, на него много людей жаловалось. Но опять же, это же не говорится о том, что его конкретно в чем-то э, мы или я конкретно его в чем-то обвиняем. Никто не говорит. Для этого есть закон Украины, если он в чем-то виноват, и если есть какие-то реальные факты и документации о том, что он где-то в чем-то был замешан и есть за что его наказать, для того есть. Полиция, для того есть след, следствие и докажет все, так же, как и а, за нас. Еще, еще один вопрос. Скажите, пожалуйста, ваша организация громадская, так, за счет Понятно. чего она существовала? Платье, в частности, офис, где громадные Я... деньги, надо за что-то жить, питаться и прочее. Послушайте, вещи. есть у нас общественный начала. То есть каждый э, человек, который есть в комитете, вносит э, ежегодные взносы. Ежегодные, ежегодные. ежегодные взносы делаются. На этих ежегодных. Какой? 750 гривен. Все. Не 750. Нет. Нет. 750 гривен. 750 Все, на эти взносы арендуется э, помещение. Я могу. проверить. А, слушайте. А, аренда. А, Какие-то... Что, что? 15 тысяч лиц была за день. А, 15. Кто вам такую информацию дал? Это ошибочная информация. Перепроверьте точно, потому что я вам скажу раза в четыре меньше. Помогают с Киева люди, которые конкретно косарю, наш глава. С Полтавы недавно приезжал человек, он тоже есть глава комитета Полтавской области. Он помогал. И многие-многие-многие люди, которые а есть... Сейчас, они свои деньги помогают своими говорят. Да? Конечно. Вот видите, ну, они а, вот такой возьмут, если вам помогает. Кто, кто? Они? Ну, вот, после ну этого, есть Полтава, вам помогают. Ну, в Полтаве, вы узнаете, кто это человек. Это человек крупный бизнесмен в городе Полтава. Он есть головой Полтавской области. Ну, он не коррупционер, да? Не, о чем коррупционер? Он, он честный, он бизнесмен, он платит налоги, чем он коррупционер? Может, бизнесмен, значит, коррупционер. А кто говорит? Во-первых, за ваших бизнесменов которая есть в городе, которая есть в городе. Тут есть только один бизнесмен, остальные люди только выживают. А кто из них? Ну, вы и, прекрасно знаете, не хочу этих людей А вы встречались с Муртази на чьей территории? На своей или на его? раз Дебрата встречался с Муртази на нейтральной территории, другой раз встречался с ним в Белярбанке Шевченко, и третий раз Бюнеті, коли вони проносили повідомлення про мітинг, ну, це, що був біля міліції. А, а, ви зустрічалися? Ви так, один він? раз зустрічався. Де? На території на відділу поліції. Тобто він не може сказати, що ви були в нього на, на радах? ні? Ну, хто знає? Моя на радах. вас не Потому что, ну, потому что, во-первых, когда, если э, я не ошибаюсь, две три недели только, да? Ну, я уже больше месяца. Больше, ну, может, больше месяца, больше месяца. Во-первых, это все вот уже неделю назад только вот это все произошло, э, когда мы хотели связаться с э, начальником полиции, то, у него то представление э, в городе, как начальника полиции его представляли, то еще какие-то занятости. То есть ввели э, все разговоры через Руслана Владимировича, через кладка Руслана Владимировича. Потому что, насколько я знаю, он на сегодняшний день есть заместительный больше Да, и вы до этого не пыло, признаюсь, что служба была и... Ну давайте, делайте. Значит, значит, вот что у вас полиция работает. Нет, есть некоторые документы, есть соцопросы, то есть такие, что есть, есть такое. соцопрос? Соцопрос – это мы узнаем у людей, у докторчан, какие отношения и как вообще город, власть, ну, власть в городе, как она работает. Довольны они их не работают, недовольны их не работают. То есть и узнаем, например, вот Сказали там тысячу человек, например, мы это очень плохой человек, да? И все, мы смотрим, узнаем мы, мы разговариваем с мы общаемся, какие проблемы, может что-то не устраивает, что-то это самое. И так далее, и тому подобное. А форма? вы ходите по месту, вы пытаетесь, выдать, анкеты Конечно, есть анкеты, есть все, все. есть анкеты зарегистрированные, пропечатанные, пронумерованные. У вас нет? у меня анкеты нет, они на улице. Говорит, проводит. Конечно, конечно, есть. Не І, на, якщо <говори> якщо секрет, це ж громадські обговорення, назвіть нам главний корупціонерний Це ж антипування, назвіть у нас. Главного корупціону. Не одного. Ну там п'ять чоловік, хто найбільше. Господин Люс. <связать> не, я вот честно, честно вам скажу, не хочу вам там каких-то, знаете, это самое за вас, это вот именно не допускать. На... А Нет, Что, что? Не называйте, называйте. Вы уже сказали. Ну, вы понимаете, вы меня вынуждаете на такие моменты. Я вот сейчас что я понимаете, <да, это, связать> я сейчас Вы же зачем вы боитесь, а вы просто и нам Вторая, если не ошибаюсь, женщина-судья тоже, как Клочко или судья, есть подходила и попросила у вас, у ну, личного номера, попросить документы, первый экземпляр передачи водоканала, который был, первый экземпляр, и который сейчас есть, на сегодняшний день. Что там осталось перепроверить после этого? И вопрос, документы первые. Ну, если вы раздадите пускай они мне, мне не, не, не надо. И пускай проверят, что осталось после этого. Вы уже эти документы первые, это не секрет абсолютно. И так далее, и так далее. А все остальное, что тут? Все остальное этот Пелик захватил, все у ну, него при власти, все у ну, него это самое. А кто с кем работает, это же уже я не буду работать. Потому что мы еще работаем. Да, вопрос? Сколько человек в вашей организации сейчас работает? И какие у планы на дальнейшее? Вы собираетесь оставаться в городе и работать Конечно, конечно. Мы оставимся в городе, мы идут дальше на назначения. Просто мы ждем некоторых журналистов. Я был в городе Киев, я обращался, мы встречались с телеканалом Интер, с телеканалом НТР, на СТВ, пробовали добиться к ним. Мы общались с ним, мы разговаривали, мы им показывали документы. Я ходил в посольство. О том, что некоторые пишут, что э, Муртазий был, э, например, судим в Грузии. Я вам скажу иное. Баркая Муртази Муртазий это герой войны. Он воевал за целостность Грузии. И даже в город Поте есть такой в Грузии. В, в комиссариате, висит его фотографии. Дарите пример с него. Все, что было, связано с какими-то судом и мудом, это было у него ДТП в 2011 году. Все. А остальное, все, что говорят, есть суд. Кто-то что-то сказал, мы идем в суд, мы все суды выигрываем, все, что там говорили. Даже были некоторые там э, так, суд э, говорил, что, э, знаете, там полиция какие-то сделала там действия незакономерные. что э, суд э, проходит выставки такому, что он вообще даже сомневается, что это были спирбеты такие милиции. и так далее и тому подобное. Как на сегодняшний день поступили 19 числа. Есть суд... В дальнейшем я был в Генеральной прокуратуре. Я встречался с заместителем Генерального прокурора. Общался с ним, подал заявление в Генеральную прокуратуру. Подал в Генеральную, в районную прокуратуру я проходил, я подавал заявление. На СБУ и на, правой правый Все, идет следствие, полиция свое следствие проводит, прокуратура пускай свои проверки проводит. И в оконцовке будет все видно, кто прав, кто виноват, и все. Давай скажи. Было прям большое Вы не ответили, сколько человек работал в, э, в данном городе? Да, в данном городе. Пятнадцать человек, 20. Но есть человек, который точно моложе цифры. Э, это о, анкеты, анкеты, то что у нас были. Анкеты э, с э, вашей собственной организацией. Да, да, анкеты, которые у нас были, э, сколько у нас человек в организации. Эти анкеты забрал, проверил цифру или у полиции, потому что на сегодняшний день я подавал ну, заяву, заяву подавал на начальника полиции о том, чтобы они мне дали хотя бы какой-то документ, что они у нас собрали. Они отхрещиваются. Завтра приди, послезавтра, как приди. Когда по законам Украины, по законам Украины, они первый же день, когда были э, изъятия было каких-то э, вещей, они должны были нам перечень вещей предоставить, мы должны были ознакомиться. А потом только, после всего, забрать эти вещи. Или мы должны были подписаться, не подписаться, ну это уже наше там, э, это самое. Но, они до сих пор, до сегодняшнего дня, я уже раза в 10 приходил в полицию, писал уже заявление. Вы получили заявление? Вы писали заявление? Да, я писал. Я ну вот видите, вот видите, как у нас работает полиция. Приходил, спросите, спросите, почему у вас человек сидит на втором этаже. Я приносил туда, писал заявление и предоставлял... Заявление вы писали, да, но по поводу <свят> по документов. По, по поводу документов, значит, да, чтобы меня дали мне ознакомиться с перечень вещей, э, с На каких основаниях мы заходили? Ничего нету. Можно чуть-чуть? Я -чуть? да. да. извиняюсь, проектушка журналиста. Э, По-честному, ну все интересно. Есть действительно личное знакомство с Гуладзе, с Акашвили, я сам этого не могу. Нет. Потому что я вам просто скажу, я в этой организации был до сентября месяца. После сентября месяца у меня удостоверение, удостоверение было недействительно. Все. После того я в организацию приходил. Просто ну, как отец да, пришел, И ребята все знали. Если в чем-то моя помощь, надо было. Я помогал. Все. самых остальных моментов. Я ничего не могу вам сказать. Я прошу прощения, правильно я понял, что вы не член этой организации сейчас? На сегодняшний день я не член организации, да. А если у вашей организации те члены, которые готовы прийти на круглый стол и уже изложить официальную позицию организации? А у меня, наверное, есть какая-то позиция, есть позиция СБУ, она была вывешена на сайте. Возможно, есть у общественной организации такая позиция, но мы бы хотели ознакомиться. Да, сейчас сказали, 5 минут им. и вы и там зададите все вопросы. А кто вы по профессии ваше образование? У меня среднее образование. Просто так получилось, что в 2010 году, 2010 году при управлении Януковича, я не могу сказать там, остальных там моментов, да, которые были в полиции, да, работали, в милиции на то время. меня на 4 года, на 3 года и 9 месяцев я сидел в СИЗО под следствием сидел за... после, Это... не, не, не. Сидел. после э, те люди которые меня арестовывали те люди которые меня арестовывали те люди которые брали э, э, брали каких-то вот этих всех подтасовок, те люди на сегодняшний день отбывают уже свое наказание то есть сотрудники полиции они им дали срок они кому 4 года кому 6 лет кому и так далее, Вы можете назвать фамилию, чтобы мы могли перепроверить? Ой, это очень-очень-очень давно было. Это Знаю, что... Делала, что? Ты... А? Ты Но Мне предъявляли организованную группировку. Якобы я собирал какую-то молодежь, брал какие-то с них деньги, хотя это абсурд, это бред. Говорят, что я какие-то коллективы создал, молективы. Во-первых, коллективы этого колхоза были когда-то очень давно. И это, то, что они говорили, это бред. Даже прокурор, который у нас был, ко мне лично подходил и говорит, говорит, ребята, я понимаю, что говорит, вы не виноваты, но я подниму него не человек, вы решайте сверху. А когда сверху приехали люди сюда, в сумму, они руками размахали, ребята, мы говорит, вас не выпустить не можем, потому что все-таки 4 года мы потеряли. Куда же? посмотрите, ну вы какие-то там люди, какие-то там... С прокуратурой приезжали, с генеральной прокуратурой а приезжали. Да, все и загадками. Ну я вас понимаю, вы понимаете, это четыре года прошло. Ну, ну, хоть... Это четыре года прошло. я, я, это такое, я, да можем... поверьте, забывается, я хотел бы это забыть. Я хотел бы это забыть. А скажите, это... у вас есть список? Нет, они сделали так, что у нас да, да. Скажите, а у вас да. есть список людей, кому вы должны? Что я должен? Ну, вот, понимаете, я не интервью. Я никому Парагон. ничего не должен. А ну, может быть, одеться. Я не знаю. Вы ну, понимаете, вот вы сейчас вы провокационные такие вопросы задаете. Кому мы вы должны, что вы должны... Украина тоже должна 10 миллиардов. Так что теперь? Она на машине вы, вы не обижаетесь, если это не Нет, провокационный. нет провокационный это провокационный вопрос. Нет, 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 то, что волнует город. Подождите, подождите. Может, можно... пускай Украина, тогда город волнует то, что Украина 10 миллиардов должна. Так что теперь? Ну, вот, ну и взял, ну, например, допустим, я, да, мы с вами знакомы. Я пошел и сказал, э, отложите, например, тысячу рублей. Это есть мошенничество? Нет. Нет? А зачем мы тогда это разговариваем личный вопрос? Нет, вопрос не в том. Я не говорю, что вы мошенник. Я вы говорите, вот так том, просто что. Дать, том, вы люди, об этом говорят в городе, люди хотят знать они... а вы знаете кто говорил, я вам говорю что пускают люди на сегодняшний день э, Игорь говорил. вот там 10 тысяч гривен какие-то ноутбуки вчера нам Дмитрий, э, директор э, данного э, предприятия он звонил, он говорит ребята, меня в СДУ вызывали и сказали, ребята, давайте это сами может ты напишешь заявление я никакого заявление не буду писать потом приходит Человек, ну, мы звонили, в ваш шанс звонили, давали разговаривать в ваш шанс с этим человеком и в полицию звонили. С России, пишет данному человеку, обратись к Игорю Сансонию, он тебе поможет. Он говорит, я не понял, что за движение. Напишет номер на телефона и так далее и тому подобное. Хорошо, он приходит, звонит Игорю Сансонию. Берет на громкость связи, звонит Игорю Сансонию. Говорит, что такое? Ему 17 лет на сегодняшний день. Он говорит, здравствуйте, Игорь Николаевич. Он говорит, здравствуйте. Он говорит, там Дима просил, чтобы я перезвонил, он писал мне ВКонтакте смс. -у. Он говорит, а, да, да, говорит, я писал. А что вы хотели? Ты вот знаешь, это вот у тебя проблемы. Какие проблемы? То вот тебя, наверное, будут говорит, вызывать сумму в СБУ. И что, говорит, а сам Вот ты же на парке работал, он говорит, подождите секундочку, я на магазин не работал. Был соцопрос. Соцопрос. Вы меня конкретно просили, ваша жена говорит, мне звонила и просила, чтобы я подошел в то или иное место. А потом, после этого, говорит, с вами, я пошел говорит, на соцопрос. После этого, как он это сказал, он говорит, а, ты воду не увидишь?

Будемо старатися в як найкоротші але я ж щось люба об'єктивна інформація нам потрібна зараз. Люба об'єктивна інформація. А якось, де це розвідування що дійсно це правовірна організація. Так. Перевіряється. Так, це все перевіряються всі документи, так, все це перевіряється. Тобто є надія, що це буде все по чесності, як така друга буде справедливості? Безкодість. Ні. Факто розглядає. А от це сам, Це що так називаємо, що він підважає відео. Він представився, що він справжній надуває, так, комітету. Чи як перевірити, чи він дійсно справжній, справедливо цього немає, бо раптом не знову така сама. Я прошу прощення, представителем я являюсь сыном Самсоненко Игоря Николаевича. Меня зовут Самсоненко Игорь Игоревич. Пожалуйста, ну, я, и, разумею, дворчик, я сам Это Для того, чтобы ознакомиться мы его. значит, смотрите, ситуация следующая. организация вот эта, громадская организация, межрегиональный бедрозд по из за организованную злочинницу, так и Это этого удостоверения, которое он предоставил. Вот. Да, это действительно да, громадская организация. Да, действительно она существует. Да, есть установщие докум ну, документы. Да, есть а, протокол собрания номер один, который нужен для того, чтобы регистрировать эту организацию. Есть, да, есть, но, ну, конечно, таких больших на мы в брали. Почему ваша организация выникла после этого конфликта? Раньше у вас никого не было чуть Смотрите, дело в том, что организация зарегистрирована в середине лета. Это раз. А почему она возникла? Ну, скажем так, как минимум, наверное, в противовес и как минимум в отрицании той организации, которая идет постоянно речь. То есть комитет по борьбе с организованной скажем так, никого ни в чем обвинять не хочется, как вы? пускай разбираются правоохранители. Ну, вы говорите, нет, это то, как... что касается организации общественной. Вы говорите, никого не хотите обвинять, а на самом деле, если посмотреть э, то, что вы вылаживаете в интернете и как вы даете комментарии, то не похоже, что вы э, никого не обвиняете. А наоборот, вы стараетесь э, любо-какими способами Просто-напросто как бы сделать нам так, чтобы люди нам не верили. Или еще. Ну, то есть сейчас на сегодняшний день я понимаю так, что это есть информационная атака. Все. И больше ничего. Я готов ответить на ваш вопрос. Дело в том, что то, что выкладывается в соцсетях от имени нашей организации, та информация в Ютубе на нашем канале, в группе ВКонтакте послушного Тырки, кому известно. Эта информация является, как бы проверенной. Эта информация та, которую выдают СМИ. То есть, это себя не вы, вы говорите о том, что эта информация проверена. Но вы на сегодняшний день пишете в интернете и так далее, что мы задержаны, что к нам предъявлено обвинение. Вы говорите, что у вас проверено. На сегодняшний да, день я, я, я вы просто вас если, да, я внимательный. Можете сейчас зайти в интернет и прочитать, можете перед журналистами. и там написано, что мы задержаны. Что нам высунули пидозду. Можно у начальника полиции поинтересоваться. Мы не задержаны. Дайте я скажу. Мы не задержаны. Нам никто никаких ограничений в передвижении никаких не делал. Нам никаких обвинений... Да, да, конечно. Возьмите. Никаких ограничений нам никто не давал. А наоборот, Баркан и вызнали и потерпевшим. И, во-первых, я вам скажу. Когда э, меня связали, кинули в машину с автоматом в голову, а машина отъехала. И тут раз СБУшник, там кто был маленького роста, такого мужчина, останавливается. Останавливается, думаю, ну куда он пошел? Среди дороги, думаю, что там это самое. А он встречается с его отцом э, Игорем Николаевичем и Игорь Игоревичем. И там, и дает документы.